Розкажіть, будь ласка, трохи про себе. Представтеся. Розкажіть, чим ви займаєтеся? Звідки ви родом? Мене звати Дубовицька Вікторія Сергіївна. Я з міста Маріуполь. До початку війни я була звичайно домогосподаркою, бо в мене мала дитина була двоє діток, старший Артем 7 років виповнилося, а менше Настя їй виповнилося 3 роки. Я не працювала, була в декреті, дітки ходили до садочка. 23 числа, когда я 23 февраля вела детей в садик, то соседские собаки напали на старшего моего сына. И они разорвали его куртку, штаны. Ну, то есть он, он очень сильно испугался. Слава богу, он не пострадал, потому что я прижала к себе, чтобы лицо не пострадало. Ну, и тут выбег хозяин и забрал собак. И 24 числа я написала своей соседке, она тоже мама троих деток, написала, говорю, а мне нужен номер телефона его, потому что ну, я хочу как бы с ним разобраться, а я прихожу к нему, он не отвечает. И она мне говорит, ты что, с ума сошла? Ты что, не знаешь, что происходит? Я говорю, нет, ну, мы только проснулись. Она говорит, ты что, говорит, война началась как это, как может начаться такое у нас. Да, была война, но она в Мариуполе практически не коснулась на тот момент. Они зашли в 2014 году в город, мэрия пострадала, а так практически ничего было не тронуто. И их в 2014 году буквально через несколько там, недель, по-моему, или через несколько дней их выгнали. Мы не думали, что может быть такое. Когда уже в 9 часов утра мы уже реально слышали, как херачат по 23-му микрорайону. Это, ну, это совсем рядом, это вот несколько улиц от нас. Тогда уже дети поняли, что что-то это очень страшное. Очень много людей, которые просто садились в машины и уезжали. Я думала, что у нас весь район просто выехал за то время, пока я туда и обратно бежала. Я говорю, сыночек, давай так, говорю, ты сейчас остаешься с сестрой дома, Говорю, а я иду в магазин, у нас магазин буквально несколько домов от нас. Я говорю, а я пойду куплю продукты. И мой сын говорит, мам, говорит, а папа сказал, войны не будет. Я говорю, ну, папа что же этого не мог знать, говорит. А что мы будем делать? У нас папы нет, он же в Польшу уехал. Что мы будем делать? И я пошла, купила продуктов, я уже там не помню, и сладости, и яблоки, ну, такое, что можно приготовить или, или так съесть. Я собрала сумку по-быстрому, там была аптечка, буквально несколько свечей, фонарики, то, что я смогла вот дома найти, документы. Ну тогда уже аж земля тряслась, и мы, я детей, с, с детьми там сидела, я позвонила подруге, говорю, Ань, началась война, а она такая, что она, ну, они долго спали, она говорит, приезжай ко мне, потому что у меня есть хотя бы, я она в многоквартирном доме жила, говорит, у меня есть специально оборудованный подвал для этого, говорит, приезжай к нам. Естественно, там первые дни было еще так нормально. Ну, до 3-4 дней еще было тогда нормально. Был еще газ, был еще свет. Она могла сообщать своему мужу, а, тот, а ее муж уже сообщал моему мужу, что как бы, мы находимся, все в порядке, живы-здоровы. Вот. И ну, мы были до 5 марта. Уже практически не было. Она смогла дозвониться, взяла у мужчины телефон кнопочный, позвонила мужу. И муж сказал, что в драмтеатре будет эвакуация. Забирайте детей и идите туда. Говорит, хоть пешком бегите, но вы должны к 12 дня туда приехать. Нет, к двум часам дня там будет эвакуация, и едьте туда. людей была тьма. И все надеялись, конечно, что приедут автобусы. Мы простояли, наверное, около двух часов на морозе тогда. Около двух тысяч человек. Ну, то есть это была очередь от центра и вокруг драмтеатра полностью очередь стояла. Подошли туда, там стояла Женя, управляющая, и Дамир, актер. И мы спросили, можем ли мы на какое-то время хотя бы просто детей закрыть, потому что на улице холодно, там все-таки будет в здании теплее, потому что не будет ни ветра, ни дождя. Женя сразу нас провела через сцену и провела на передний вход, на центральный, и показала самое безопасное место, что вот здесь идут колонны, монолитные стены. Она говорит, здесь стена полтора метра толщиной. Ну, то есть здесь максимально безопасно вам находиться сейчас, на данный момент. Mm -hmm. Ось две колонны, там мы mm -hmm. были. Мы потом взяли деталь с этого, с декорацией и поставили mm -hmm. перед этой колонной, потому что нам дуло с выхода. Вот тут Да, концертом? да, это да, да, была фанера, да. Высокая? не, не, -не, не она так сантиметр 50 сантиметров была. Mm -hmm. В первый же день около, наверное, тысячи людей пришло, но тогда учета еще не было. Тогда просто приходили, приходили, приходили. Буквально через дня два у нас уже закончилась наша еда. Уже детки начали прям от голода плакать, истерить. Старший сын, ну, то такой ему же можно уже объяснить, как бы 6 лет ему было, да. Вот у нас остались только буквально 4 яблока и все. Если хочешь, ну давай как бы яблоко. Никто не хочет эти яблоки есть, потому что хотят нормальную еду. Рядом с нами под лестницей были люди, бабушка с дедушкой, и дедушка, который был рядом, он говорит, давайте я вам дам, говорит, кусочек колбасы, и вы их хотя бы колбасой покормите. И он отломал кусочек нам, и мы разделили вот это на троих деток по кусочку, и они вот это съели. В тот момент, наверное, пришло осознание того, что э, ну, мы не одни, есть еще люди, которым ну, вот, не все равно да, на наших детей. Це перший поверх? Це перший. Просто люди отут е, лежали по цій стороні. Вони, е, по-моєму, чи крісла були в них, чи що mm -hmm. вони стелили, і отак до самого входу. Mm -hmm. до е, ці. Mm -hmm. Отут, біля цієї стіни, е, біля вікна, mm -hmm. був чоловік, в нього був попугай. Ага. Діти гралися. Ага. Проти нас у нас там було колони і mm -hmm. стояли ці. Стульчики, ну не стульчики, а кресла в театрі, на яких угу. сидять. З глядацької зали. Угу. Але ось тут так багато пространства у нас там стільки не було. Угу. Там дуже маленькі коридори. Нам просто щоб лягти, нам, ми загороджували прохід, коли лягали. А як чим загороджували? Ногами. Бо ми ж витягували ноги і ну, там нема стільки місця. тогда уже начался учет, сколько людей находится, потому что многие приезжали люди с других районов и искали родственников. И люди просто ходили по драмтеатру, кричали знакомую фамилию, ну, если кто-то вдруг отзывался. Вот. И тогда моя подруга, она села где гардеробная, и начали записывать, сколько вот людей. Ходили буквально по рядам и записывали, сколько людей. И через несколько дней она насчитала около трех тысяч человек уже. На тот момент было. Какой был побуд? как вы, вы, выглядел ваш обычный день? На день четвертый-пятый э, Азов узнали, что... Азовцы узнали, что там находятся дети, люди, как бы женщины. То есть забитый полностью драмтеатр. И они привезли свою еду. Ну, замороженные там куриные там, крылышки или что-то вот такое. Вот. Я помню, что рыбные коробки были и были с курятиной эти коробки. И вот с того дня э, начали готовить еду. Готовили на боковой стороне, на эвакуационном выходе. Рядом с драмтеатром идет клумбы, и под этими клумбами идет яма с отстойной водой, это как резерв, а? То есть она там года три, грубо говоря, она там стояла, застаивалась, никто ее там не менял, потому что как бы фактически проблем таких не было с водой. Прокипятили, налили, говорит, там вот такой остается осадок на дне, Вода все равно серая, но а что, а что делать? Другой воды нет. И мы вот пили это. Слава богу, у нас были памперсы, и когда военные привозили там медикаменты, там тоже были эти памперсы. И мы пользовались памперсами, потому что я бы не знала, где бы мы там стирали или что-то еще делали с этими вещами. Это, ну, там, во-первых, антисанитария. Там э, идешь в туалет, да. И тебе даже смыть это нечем. Тебе нужно сначала спуститься вниз, выйти на улицу, с ямы достать воду, чтобы потом за собой хотя бы как-то смыть. И, естественно, были проблемы с желудками. У сына, как я уже на тот момент поняла, была какая-то кишечная инфекция, потому что он был в лежачем состоянии, ему было настолько плохо, что он просто ничего не ел ему его постоянно тошнило тогда была медсестра, как я поняла и ей оборудовали комнату где она принимала людей которым нужна помощь там ну, медицинская. и я отнесла дочь потому что она очень сильно кашляла я понимала, что у нее уже поднимается температура и она говорит у нее пневмония что ну, я говорю это воспаление легких она говорит да она дала антибиотик взрослый, рассчитала дозировку примірну на рібінка, і е, я давала їй. І через три дні я должна була привести рібенка знову на осмотр і посмотрети. Ці перші двері Перше. це була mm -hmm. да, кімната з медсестри. Mm -hmm. Тут з правої сторони був стіл, з лівої сторони були е, два стільця, потім знову був стіл, на якому були там, памперси mm -hmm. і спільно. Е, Правой стороны біля дверей был, как холодильник, по-моему, с лекарствами, какими-то mm -hmm. Этот мужчина, который был с нами, Андрей, он говорит: "Я постараюсь выбить вам отдельную комнату, чтобы, ну, я буду просить, я буду искать, так как это была прожекторная" и э, там стояло дорогое оборудование ну, для сцены, туда не пускали вообще никого, то есть она была закрыта, и они дали нам комнату буквально на том же самом месте, только на как бы на втором этаже, и мы поднялись туда на второй этаж, а свое место мы отдали бабушке с дедушкой, тогда дедушка пошел устроился на кухню помогать, и вот от нее и майже до дверей э, было место, где мы спали. Чого вона складалась по uh, yeah. Це штора, штора була, да, Але нам потім дали ще uh, теж фанеру, і ми mm -hmm. на фанеру вложили. ну Там висота така mm -hmm. була. Uh, і одіяла були uh, тут, прямо всередині вішалки сложені. Mm -hmm. да. Одна семья, которая была в драмтеатре, она обменялась телефоном с другой семьей. И вот та семья, она уехала за Мариуполь, и они смогли поймать связь, дозвониться и сказать, что мы проехали, все в порядке. Ну, то есть вы можете тоже рискнуть и поехать. Мы проехали, мы живы, все в порядке. Э, нас не расстреливали, как бы у нас ничего. Но, опять же, они ехали уже через ту территорию, которая была уже оккупирована. Ночью был очень серьезный обстрел и разбомбили ТРЦ Украина, вот этот торговый центр большой, стеклянный, который был. И, и когда мы в 8 утра проснулись, как бы мы пошли смотреть, э, ну, вышли с дверей, да, то есть мы увидели э, взорвана дорога, Ну, буквально вот мы видели, как дороги вот так вот, дорога торчит, как бы, да, была взорвана. И э, люди уже на тот момент боялись выезжать. Они думали, что вот сейчас будут прилеты еще. И просто эта колонна не успеет выехать. Но последняя колонна все-таки уехала. И у нас осталось настолько меньше людей, что когда был э, обед, люди пришли, а у нас осталась еда еще. Ну, то есть, можно было прийти еще раз взять эту еду, да. Я подошла, говорю, ну, дайте мне тогда сосисок несколько штук с собой, типа, я детей покормлю в комнате. Подошла к бабушке с дедушкой, говорю, Артемчик, пошли ну, наверх, да, кушать. Сейчас покушаешь, ну и а, пойдешь обратно к бабушке. А он с ними уже там сдружился, это там, вот как будто его чистокровная бабушка с дедушкой там у них такая любовь. Я не знаю, почему именно в этот день, вот я до этого никогда его не уговаривала, чтобы он. Я знала, что он там в безопасности. Что он с бабушкой-дедушкой, он в таком месте, что безопасно, да. Именно в этот день я его забрала, э, мы поднялись наверх. А сын стоял, и к сыну пришел мальчик Назар. И он говорит: мам можно мы с ним погуляем? Я говорю, подожди, ну сейчас вот покушаешь, да, вот и пойдешь погуляешь. Назар говорит, ну а можно я тогда с вами посижу? Я говорю, ну хорошо. А так как у нас одна стена выходила, это прожекторная, там было такое небольшое окошечко, ну там буквально вот маленькое такое, да, и выходила прямо на, на центр сцены. Это вот доли секунды, и ты понимаешь, что это, ну что-то произошло. Вот что-то произошло. Как будто кто-то очень громко ударил по железной батарее, вот такой вот очень сильный звук был, и э, практически сразу э, меня унесло с одной как бы стороны комнаты в другую. так как дышать было вообще в комнате нечем, просто ты делаешь вдох, а тебе эта пыль залетает, и начинаешь кашлять, опять пытаешься дышать, а это невозможно. Назарчик начал кричать, что мы, мы умрем или не мы не умрем, а что с нами дальше будет. И я одной рукой держала э, мальчика в за куртки, вот, а другой рукой, так как я не слышала дочь, я бросила фонарик и начала ее на ощупь искать. Я не находила, а толку от фонарика по сути не было, потому что такой был ну дым. И мальчики очень сильно начали паниковать, очень сильно. Я уже начала повышать голос и кричать, что подождите, сейчас я сейчас выведу. Я не знаю, может там вообще ну пола нет, мы сейчас просто упадем в никуда. И вот э, я услышала, она закричала мамочка, я примерно вот на слух поняла, где она может находиться. И я начала щупать и нащупала, ну, судя по всему, наверное, куртку. И я подтянула вот за нее. А в голове у тебя, думаешь, бля, все что угодно. Хай будет с ней все что угодно, только вот пускай жива будет, я ее сейчас найду, я ее сейчас оттуда водостану, и мы уйдем. Я, я, найду, я найду врачей, я все что угодно сделаю, только лишь бы дайте мне ее, вот живой дайте мне ее, и все. Я увидела, что она была среди одеял. То есть те одеяла, которые я сложила, видать, они упали на нее в момент взрыва. И она упала лицом. То есть, по сути, она ни лицо у нее не пострадала, ни руки, ничего. И найти я ее поэтому не могла, потому что она была под одеялом. То есть я щупала, что не могла ее найти. Прилетела именно на сцену. У меня даже не было других вариантов, что это как-то прилетело по-другому. Прилетело это сбоку через кухню, или это прям как-то сверху это все упало. Тоже ми не могли об этом думати, би, що там, где її упало. Було дуже багато людей, прям неможливо було пройти от як на кухні, ти, біля туалету, не можна було пройти. Mm -hmm. Сюди, на головну, ну, на головний mm -hmm. вихід, тому що можна було вийти там дуже великі двері. І Там було ну, столпотворення людей. Многі, хто з підвалів вибігав от цього теплого. Но большинство бежали туда. И я не могла пройти. Я кричала э, ну, фамилию, имя Назара, мамы. Вот. И тут же я встретила Женю, управляющую. И Женя сказала, что не идите на кухню, там никого живых нет. Угу. Когда мы вышли на улицу, когда мы оттуда выбежали, я обернулась, и я видела, что разрушения были именно с правой стороны, там, где была кухня, если лицом стоять к драмтеатру, и э, на саму сцену сам этот прилет был, потому что я находилась э, как раз, где были эти сиденья, э, да, сиденья, и напротив меня как раз сцена. Вот эта крыша еще была. Ну, то есть она частично была разрушена, да, но ее еще было видно. Не было вот куска, где между двумя елками, где у нас кухня была, mm -hmm. не было уже куска там. И с этой стороны, именно с этой стороны, с передней части, окна, шторы повылетали, то есть наружу. То есть как волна шла, вот как я упала в ту сторону, и шторы тоже повылетали все в ту сторону. Аня сообщила, смогла выехать. Она на, за два дня, по-моему, до меня, она выехала за пределы Мариуполя. Она смогла дозвониться своему мужу и сказать, где мы. И уже ее муж писал моему мужу в Польшу, что ты успокойся, но в драмтеатр прилетела, говорит, я не знаю, живы наши жены там или нет, ну, я не знаю, что там. И мой муж сразу пошел на работу и Пошел договариваться, чтобы его отпустили добровольно, ну, подписать бумаги, что он хочет поехать искать жену с детьми. Мы были в Володарске, должны были 23 числа, мы должны были э, уехать. Вот. И ближе к 12-ти мой муж приехал с волонтерами. Он привез детское питание и попросил у Маши, чтобы она его подождала. Он хочет посмотреть, вдруг мы здесь, ну, в этой школе. Вот, он говорит, я обошел все здание, говорит, я вас не нашел. Говорит, и остался только на втором этаже актовый э, зал. Mm -hmm. И он говорит, мне сказали, что там тоже люди. И он говорит, я зашел, говорит, смотрю, ну никого знакомого не узнаю, говорит, смотрю, дети бегают. А сын закричал, папа, говорит. Я, я еще думаю, какой папа, если папа наш, ну черт знает где, откуда он может вообще знать, что мы здесь? Ладно, он узнал, что мы в школе, там, подруга сказала, как он мог догадаться, что вот мы там, вот. И а, мы поехали сначала в Запорожье, нас вывозили около пяти часов, мы ехали, дорога заняла до Запорожья от нас. Когда мы выехали за пределы Мариуполя, прям люди, так как вывозили в сторону России только, люди собирались кучками, как бы, кто на какой автобус садится. И вот стояла женщина, в, как бы в нашей кучке. «Ой, а вы слышали, говорит, за драмтеатр, говорит?» «Ой, да та что там было, говорит, изнутри взорвали». И меня как понесло там. <laughs> я думала, я ее там в клочья сейчас разожгу. «Ты там была?» Я говорю, «Ты там была?» «Ты там была? Что ты сейчас мне рассказываешь, что драмтеатр взорвали изнутри? Ты там была?» Она говорит, «А ты что была?» Я говорю, «А я была». Я все своими глазами видела и все это пережила. Проверяли людей очень, очень жестко. Там мужчин раздевали а, чуть ли не до трусов. Причем а, они достали всех мужчин, забрали с машины. Там сидели женщины и дети. И второй направил пулемет на машину с детьми. И, говорит, вот так стоял, пока тот проверял документы. Я все думаю, вот, не, не дай бог лишнее какое-то слово, что-то им не понравится. Говорю, они вот так вот расстреляют машину, а у них даже ни капли сожаления не будет. Подруги, они сказали, что ну, мы знаем, что там произошло. Ну, то есть мы знали, кто там живет, мы знаем, что там не было военных. Ну, а как еще сделать так, чтобы они, типа, отдали город? Они же сами виноваты, почему они не уходят с города? Ну, то есть они прекрасно понимали, что они бьют по мирным жителям. Они прекрасно это понимали. Но они целенаправленно это сделали. Как вы думаете, как про эту трагедию будут помнить Какая память нее сбережется? Во-первых, нужно подтвердить, сколько людей там погибло, и чтобы э, это было не просто написано обы а, а как, да, там что это вот такой-то человек погиб, а чтобы это действительно было доказано, что эти люди находились там что эти люди действительно там погибли, на том месте, да? Чтобы там ни люди не танцевали, не веселились, потому что это, э, это память, им надо чтить память тех, кто там погиб. Это место памяти и трагедии того, что там произошло, как бы.